Привет, друзья! Сегодня у нас задача китайских пятиклассников. Вот в тетрадке нарисован прямоугольник А, Б, С, Д. Точки М и К, серединки его сторон. Проведены отрезки СМ, ДМ, БК, ЦК. Вот они пересекаются в точках П и Н. Н. И вот зная угол П, который 81 градус, требуется найти угол Н, красненький, отмеченный знаком вопроса. Ну что ж, попробуйте решить эту задачу, а я пару слов буквально скажу про задачку аналогичного уровня сложности, которая прошла у нас недавно, буквально пару дней назад. Там прямоугольничек повернули, получили угол 140, и нужно было найти нижний угол, обозначенный знаком вопроса. Это, конечно, не сложная задача, и мне понравилось вот такое решение. Да, я сам его очень люблю такое решение. Продолжим вот ту повернутую сторону до пересечения с продолжением нижней стороны. Что мы получим? Учитывая, что вот этот угол прямой, это же повернутый угол прямоугольника, получится и здесь смежный прямой. Снизу прямоугольный треугольничек, правильно? Ну, а вот этот угол 40 градусов, и тогда вот этот угол 40 градусов, потому что соответственные углы при двух параллельных и секущей равны между собой. Ну, из нижнего прямоугольного находим вот этот угол 50 градусов. Мне вот такое решение нравится. Хотя многие зрители привели теорему об углах со взаимно параллельными сторонами. То есть они нашли смежный 40, потом из маленького прямоугольного нашли вот этот 50, и сказали тогда, и это будет 50, поскольку мы видим углы, соответственно, параллельными сторонами. Вот тот верхний угол 50, имеет, соответственно, параллельные стороны с вот этим углом нижним. А есть действительно теорема. Вот в СССР ее знали здорово. Вот теорема 7 класса, что углы, соответственно, параллельными сторонами равны, если они одновременно острые или тупые. И в сумме дают 180 градусов, если один острый, второй тупой. То же самое о углах, соответственно, перпендикулярными сторонами. Эта теорема вообще очень мощная. Ну, ладно. Тут верхний уголок острый, нижний легко доказать, что острый. Действительно, 50 – это очень хорошее решение. Ну, вот я хотел на самом деле дать чуть сложнее задачку, предложить вот этот угол и найти по нему верхний. Вот. Либо предложить верхний, вот этот, и найти по нему нижний. Ну, давайте я в качестве домашней задачи вам и предложу. Пусть этот угол 75 градусов, и требуется найти нижний угол, где 140 не считается, и вот это будет для вас на сегодня домашняя задачка. Ну, напишите, сложнее ли стало, и как вы решили эту домашнюю задачу. А я возвращаюсь к той, ну, все-таки для пятиклассников, даже китайских, это несложная задача, поэтому давайте посмотрим, как я ее решил. Все-таки я справился с этим делом. Вот что я рассмотрел. Я рассмотрел вот эти углы, сказал, что они равны, зеленые. Почему они равны? Из равенства двух прямоугольных треугольников по двум катетам. Вот это, вот это. Пятиклассника это легко можно объяснить. Что еще здесь можно увидеть или заметить? Вот этот розовый угол равен вот этому розовому углу. Почему? Опять-таки из равенства двух прямоугольных треугольников по двум катетам. Ну, простая вещь, правильно? Ну вот нижний левый розовый будет равен вот этому розовому, как нахрест лежащее при двух параллельных и секущей. Это уже сложно объяснять пятиклассникам, но можно сослаться на то, что нижний розовый дополняет вот этот угол кружочек до 90 градусов, и верхний розовый этот кружочек до 90 градусов. Выкрутится без параллельных. Ладно, теперь я рассмотрю два треугольничка. Вот этот, верхний, БНЦ, и нижний КПД, как в физике, да? КПД. Запишу, что рассматриваю треугольник БНЦ и треугольник КПД. Ну, конечно, они подобны, но в 5 классе этого не знают, поэтому просто у них попарно равны углы. Розовые и зеленые. Значит, равны третьи углы, так как сумма углов
в любом треугольнике 180 градусов. Значит, вот этот уголок красненький будет равен верхнему красненькому, и никаких гвоздей. Но этот нижний угол КПД, он смежный к углу 81. Угол КПД будет равен 180 градусов минус 81 градус, и это 99 градусов. Ну все, значит, этот нижний уголок 99, ну и, соответственно, верхний тоже 99 градусов. И наша задачка решена. Значит, я не написал одну вещь, которую важно сказать, что вот из треугольников вот этих двух следует, что угол КПД равен углу БНС. Ну, вдруг кто-то не поймет. И записать ответ. Наш ответ 99 градусов. Всем спасибо. До новых встреч. Всего хорошего. С вами был Валерий Казаков.